Всем добрый день, меня зовут Юлия Федорова, я профессионально практикующий психолог. В этом видео хочу поговорить с вами на тему веса, переедания, тела, борьбы с ним и так далее. Вообще, я когда задумалась на эту тему, я думаю о том, что вроде бы это такая простая тема, но я имею в виду все, что связано там, условно, с лишним весом, да, и с этой борьбой, казалось, вот формула уже давно всем ясна. Вот потребляем меньше, расходы больше. И все. Вроде формула, она ясна, вроде ты придешь к своей форме, которая вообще когда-то тебя наконец-то удовлетворит. Плюс-минус ей, в ней адаптируешься, сориентируешься и будешь жить, поживать и добра наживать. Но вот почему-то вообще в здоровом варианте именно так и происходит, потому что в целом я считаю, это достаточно здорово, заботиться о здоровье собственного тела и как-то приводить его в порядок. И все мы знаем, что там, нам хочется чуть лишнего скинуть, да? Но нет вот такой борьбы с лишним весом, нет таких ярких, таких страстных, в кавычках, отношений с собственным телом и с едой, что самое главное. То есть вот это видео для всех тех, кто борется с собой в теме веса, и для тех, кто имеет вот такие страстные отношения с едой. Для начала давайте поговорим на тему того, откуда это берется, да, причина этих симптомов. Потому что вес, в том числе, это стопроцентный симптом. Это никогда не является причиной. То есть еда, внимание, это не причина того, что происходит с вами. Почему такая идет зацепка и такая зависимость, это чистой воды зависимость, еда? Прежде всего, это, конечно, вот прямо давайте с базовых начнем, это серотонин. Это гормон, который очень простым, доступным образом включается в нас, когда мы просто встаем с дивана и идем в соседний магазин, покупаем там что-то вкусное и ширяемся. Чистой воды наркота. Такая доступная и открытая для всех. Почему кто-то сидит на этой наркоте, а кто-то нет? Вот давайте здесь такой сложный механизм, я хочу, чтобы вы поняли. Однозначно и 100% психика человека, который борется с едой и имеет такие отношения с ней, она в какой-то части своей, с которой он заводит отношения, она инфантильна. Вот тут очень важный момент. Она детская. Инфантильно не с точки зрения «я эгоист, я хочу ням-ням, я хочу кушать». Да? Я нет. Вот смотрите, момент, когда необходимо, вот это очень остро чувствуется, момент, когда необходимо пойти в дисциплину, например, да, и условно привести себя в порядок. В этот момент ощущается чувство, такое ощущение напряжения. Невозможность как будто бы выдержать вот этот момент. Про дисциплину, кстати, у меня есть отдельный ролик. Смотрите обязательно, я там раскладываю, почему человек не выдерживает дисциплину, потому что на самом деле дисциплина – это порядок взрослой психики. Вот в этом тонком моментике, да, почему человек не может выдержать, вот просто условно ограничить себя в питании, да, вот классическая такая схема, это диета, например, пусть не супер жесткая, но тем не менее, но не может он дойти до веса, которого он хочет, чтобы 50 килограмм было. Не может, срывается и все. Вот смотрите, как устроена эта точка напряжения. Это не просто я что-то хочу есть. Это как будто бы больше вас. То есть вот это намерение справиться и выйти на эти условно, сейчас все это просто как пример, на эти 50 килограмм, вот в этот момент невозможно выдержать напряжение. С чем это связано? На самом деле с ядром вообще вот этой части психики. Смотрите, все, возвращаемся, сейчас с вами улетаем в детство каждого человека. Есть мама. У каждого ребенка это может быть в любом случае человек, который его кормил. Это всегда связано с мамой. Грудь, в том числе молоко и так далее. Когда мама появляется, то есть мы можем условно разделить
на 3 этапа взаимоотношений с мамой. Я сейчас именно рассматриваю это с точки зрения питания, еды, наслаждения. Потому что про маму есть отдельное видео, и не одно на канале. Либо есть, либо будет, ну точно. Одно видео про взрослые отношения с мамой, а одно мама как фундамент вашей психики. Вот посмотрите это видео, чтобы еще лучше разобраться в этом вопросе. Здесь вот просто с точки зрения именно еды хочу рассмотреть. Вот рождается ребенок, ляля, вот вы лежите лялей. Появляется мама. До 3 месяцев я, мама, мир, это все одно. И мама, она в целом является синонимом мира, наслаждения, сися, еда, молоко, это все одно. То есть в психике нет такого разделения. Сися, молоко, мама, там ням-ням, ку-ку, там, то есть это все одно, весь мир, рай. Это теория Болби, да, это теория привязанности. Ребенок живет в таком 100% раю. Ну, потому что кто не жил в таком раю, тот уже как бы при жизни его нет. Он просто не питался, просто физически. До него еда не поступила, соответственно, такой ребенок просто не выжил. Вот кто на сегодняшний день смотрит это видео, точно проходил этот период. И я проходила, и каждый из нас. Потом начинается разделение. Потом ребенок понимает, опа, так мама, оказывается, есть. Отдельно мама, отдельно как бы. Но есть мама, которая приходит и получает вот эту дозу наслаждения. И есть мама, которая уходит с этой сисей, с этим молоком, условно, там это может быть бутылочка и так далее, неважно. И в этот момент происходит расщепление, происходит напряжение. Впервые ребенок ощущает всю боль вообще разочарования. И когда это было достаточно поддерживающе с точки зрения маминой заботы, внимания, взгляда, кормления вовремя, то есть ребенок испытывал достаточное напряжение, она подключалась в этот момент, давала еду, ням-ням, сисю, наслаждение, улетание в рай, кайф вообще, отходняк такой вообще, это вот круче мира не существует, все, я живу в раю. У ребенка происходит это подкрепление. Когда это произошло неорганично, когда это не произошло, это произошло не так, это произошло травмирующе, ребенок разочаровался, было недостаточное кормление, не в то время, море вариантов. В этот момент напряжение не было пережито горе. Горе, что мама ушла. Но оно может быть пережито с точки зрения поддержки мамы, что мама вернется. Знаете, какая сложная штука. И после этого мама соединяется в психике ребенка. Как бы происходит такая бинарная часть, 3-я часть взаимоотношений. К чему я сейчас это все рассказываю? Что на моменте вот этого напряжения оно было не пережито, оно было не присвоено себе напряжение. Соответственно, как только человек переживает напряжение, вот сейчас я говорю конкретно про, например, выдержать дисциплину с точки зрения заботы о собственном теле, скажем так, сохранения его в таком здоровом состоянии, невозможно выдержать это напряжение. Скатывается все в еду, потому что это не пережитый промежуток вашего детства, а это ядро психики. То есть, казалось бы, пожалуйста, просто не ешь, просто не ешь там, пол-кастрюли макарон. Все зависимости на этом строятся, абсолютно все. От алкоголя до еды. Это все одно, это все оральная стадия, как сказал бы Фрейд. Вот это ням-ням, только-только подступает напряжение. Но напряжение, помимо того, что это дисциплина и там, сохранение собственного тела в том виде, который бы вас удовлетворял со всех точек зрения, в том числе и с точки зрения здоровья, напряжение это может быть, это мы переходим к следующему, к следующей причине этого. Напряжение это может быть вызвано, например, тем, что вы не в контакте со своими потребностями. Про это тоже есть видео, по-моему, оно называется «Не знаю, чего хочу» или «Не в контакте с потребностями». Как-то, я помню, что там обложка такая, разбитое зеркало, и я такая стою, что-то такое там. Здоровая психика – это контакт с собственными потребностями и
умение удовлетворять собственные потребности. Вот у вас есть раз, два, три, да, три какие-то потребности. Сейчас очень условно, 3. 2 из них вытеснено. Одна есть, это удовлетворять пищевую свою потребность. Да? И эти 2 потребности, они, так как не имеют контакта с сознанием, они, извините, вырезать из себя свою структуру, свои потребности, природу, свою индивидуальность, извините, вы не можете. Никак еще. Как только придумают это, я обязательно сниму отдельное видео. Пока таких, извините, нет способностей. Как вам кажется, даже если вы что-то хотите себе поправить, это unreal, что называется. И, в общем, вот эти 2 потребности, у них нет контакта, а они, как, знаете, как живут за стеной. Им же надо как-то достучаться. Они такие смотрят, опа, а есть одна еда. Такие, вот мы через нее, потому что в детстве это классика. Что ты хочешь, давай ням-ням, бабушки вот эти, да, вечно кормящие, а ты поел? Вот это одна тема была, особенно там постсоветское какое-то пространство. Соответственно, они через еду такие дергают и таким образом как бы спускают свою энергию. То есть выпускают, да, так скажем, сливают. И вот человек чувствует какое-то напряжение, как-то вот противно. А что противно? Непонятно. Какое-то вот как неудобство, как в детстве. Мама ушла. Что делать? А пережить-то невозможно, а контакта нет. Оно не было пережито. Нет такого опыта. Это невозможно сейчас для психики, потому что нет таких психических ресурсов пока это выдержать. Соответственно, она дергает за еду, и единственное, что возникает в сознании, наверное, хочется поесть. Вот еще кто-то, знаете, доходит до состояния, что понимаешь, чисто физиологически ты не голоден. Объективно ты есть не хочешь. Но понимание, что вот это напряжение, вот это что-то непонятное такое, как будто, знаете, вот сорвать себе хочется, что-то вот все как-то неудобно, как будто бы это некомфортно. Знаете, вот чистой воды ляля лежит в люлечке. Вот, знаете, кто видел, вот они вот корежатся, кричат, си сюда, и все. И ребенка такой, все, он прям в рай улетел. И человек подбегает к холодильнику, понимает, что... Даже вот кто-то уже, кстати, понимает, что есть-то не хочется. Я уже даже не про это говорю, что да вы не понимаете, что вы есть не хотите. Да это же тоже все понимается. Но как будто других вариантов вот убрать это, как будто снизить это напряжение, нет. А съедаешь, конечно, все это все равно противно, но тепленько, хорошо, вроде как, ничего так, получше, объективно как-то получше стало. А если напряжения много? А это классика. После развода плюс 15 килограмм. После расставания плюс 15 килограмм. Кстати, в ту и в другую сторону. Все одно. Просто есть дети, которые депрессивны, так реагируют на уход мамы. Они просто замолкают и лежат. Такие все. А кто-то орет. Кто-то как бы буйствует. То есть уйти, скажем так, отказаться от еды и уйти в зажор – это одна и та же шайка-лейка. Это абсолютно одинаковые паттерны поведения. А вот выдержать напряжение, вот это реально задачка. Как будто, знаете, как будто пройти дальше, как будто развития не хватает. Какой-то, знаете, как будто топчемся на одном и том же месте. Далее, по причинам. Это еда как способ себя наказать. Когда в жизни человека есть такое, знаете, иррациональное чувство вины. Но в любом случае это фонит в жизни однозначно. Это очень часто, кстати, в отношениях с мамой связано. Прямо в лоб. Вот те, кто варятся на этих качелях, не могут определить, общаться с мамой, не общаться. А можно, а любит она меня, а не любит. Все нерешенные детские вопросы, это все, конечно, это фундамент все равно мама, в любом случае, даже если это другие люди. И, соответственно, вот эта вина, а вина, внимание, она всегда найдет наказание. Еда – прекрасный способ, просто прекраснейший. Знаете, все так интересно, вот это вот, да, то напряжение, о котором я говорила ранее, человек объедается, испытывает напряжение, вот эту тревогу, бежит к зеркалу, как будто бы, знаете, как будто бы килокалории, они, вот эти лишние условно, они как будто бы сразу впитались в человека и уже сразу будут видны. Представляете, в какую психическую игру включается человек? Он бежит, смотрит.
становится противно. Такой думает, это надо и вырезать, избавиться от себя. Все надо очиститься. Вот хочется прямо, знаете, вот ёршиком себя прочистить. Вот просто вот отмыться хочется. И тут ты такая думаешь, все, вот сейчас ты у меня попляшешь, ты мне с завтрашнего дня вообще на голодовку садишься. Поняла? Это вот так, диалог такой в душе происходит. Вроде как и наказали, но, извините, и плюсы есть. Наконец-то похудеете до 50 килограмм. Все, ща я дожму, я сейчас дойду туда, а ты у меня, значит, сейчас будешь страдать. Включаете в YouTube ролики «Голодание на 10 дней» и смотрите, кто же все-таки голодал на 10 дней. Я ужаснулась. Я когда посмотрела, сколько просмотров, я прям даже где-то позавидовала. Как видно по просмотрам, что вообще актуально для людей. Из 3 продуктов блюдо, там 17 миллионов. Я не знаю, у Дженнифер Лопес клипы так не набирают. Ну, то есть судьбоносные события нашего мира столько не набирают, как вот приготовление каких-то блюд. А вторая тема, это даже смотришь какие-то блогеры, которые не очень популярны, ну прям совсем не популярны. Но если они голодали 10 дней, это выложили, все, там миллионные просмотры. Вот так вот качаются качели садомазохизма. В чем тут причина? Помимо чувства вины, таким образом оно, знаете, как будто бы удовлетворяется. То есть вы как наказываете себя за это. Вот эти садомазохистические отношения внутри психические. Помимо чувства вины, здесь еще есть как бы соприкосновение со своей собственной внутренней болью. Особенно у людей не просто с лишним весом, а с весом, который его беспокоит, от которого он хочет избавиться. Они, как бы есть такое ощущение, я не чувствую собственного тела. Это звучит странно, я думаю, те, кто сейчас будет смотреть, он поймет, о чем я говорю. Нет ощущения себя вообще. То есть толстый, худой, как я вообще, вот непонятно как будто бы. Нет ощущения себя в теле. А таким образом есть соприкосновение с болью, как бы с собственными острыми чувствами. То есть это мы опускаемся после чувства вины, мы опускаемся еще ниже. Садомазохистические отношения внутри психики. Понятно, что это взрослая вот эта фигура. Понятно, что это невозможность вынести вот это напряжение, которое внутри. Вы бьете себя ремнем, прекрасно такие, ой, я себя чувствую. Прекрасно, надо же, так я существую. И хоть какой-то такой, знаете, слабенький, но контакт есть с собственными чувствами. Представляете, какая выгода даже в этом есть? Какая потребность у психики достучаться, да посмотри на меня. Что еще является причинами, проблемами с едой? Да, с перееданием, недоеданием, вообще с отношениями в теме еды. Стыд и комплекс неполноценности. Если возвращаться, да, про вот эти 3 стадии взаимоотношения с мамой и ее взгляд, который так необходим человеку для того, чтобы внутри психически сформироваться, то есть как бы быть наполненным. Этот взгляд, потому что, видите, какая там такая цепочка. Мама знает, любит себя, приняла себя, и этот взгляд, только такой взгляд, другой не подойдет, потому что все остальное это будет вранье, и, знаете, психическое косоглазие, как я это называю. Она смотрит на вас, и как бы, смотря на вас, вы через нее смотрите на себя. И вот этот взгляд, вот эта наполненность внутренняя, не стыд, а не когда она на вас смотрит презирающе, не понимая себя. То есть она как будто бы передала, это как, знаете, как передача, такое психическое наследие. И вы внутри, это даже не где-то снаружи, потому что это все, конечно, очень субъективно. На вкус и цвет, как говорится, товарища нет. Ну, для кого-то это человек прекрасно выглядящий. Понятно, что есть социальные какие-то стандарты, к которым там человек идет и так далее. Но если нет контакта с собой, и если внутри психически живет этот взгляд, то, соответственно, вот это желание постоянно себя изменить. Мне надо с собой что-то сделать, мне надо себя как-то поправить, надо себя. Еда просто прекрасно сюда подходит, потому что это вот можно сжиматься, разжиматься, как-то видоизменяться. Это туда же, кстати, спорт относится, как
способ все время себя поправить. Я какая-то не такая, я какая-то не такая, мне надо изменить, мне надо похудеть, мне надо потолстеть. Ну, чаще все-таки похудеть. Еще я хочу вот еще 2 пункта добавить к причинам. Пункт про сексуальность. Конечно, мы не можем здесь тоже это упускать. Вообще люди, кстати, которые, скажем так, забросили собственное тело, это ведь тоже отношение к себе. Это такой какой-то бессознательный такой сигнал, типа вы на меня не обращайте внимания, я не привлекательна, меня не трогайте. Очень часто дети, пережившие насилие, в том числе и просто физическое, я сейчас про сексуальное вообще молчу. Знаете, хотела бы вот подытожить относительно вот таких голодных девочек и мальчиков, да, отсутствие таких границ. И это ведь тоже отсутствие как бы границ собственного тела, невозможность ощутить границы. Они как вот этот голод, он тоже, понимаете, он очень распространяется, вот эти зависимости, они тоже очень распространяются и на взаимоотношения тоже с людьми, не просто с едой, не только с едой. Просто еда это как такая веревочка, соединяющая меня и маму в детстве, как фундамент моей психики. И когда вот эта вот еда, она была как символ наслаждения, как символ того, что я окей, я прекрасна, меня никто не бросит. А это как ощущалось? Что мама придет и покормит. И, соответственно, вот эти взаимоотношения с едой, они всегда переносятся на взаимоотношения с человеком. И вот такая голодная девочка, она, знаете, она как входит в отношения, она немножечко как бы подбирается так, а потом, когда ей, ну, как будто, ну, такие, как, идем, можно. И она, знаете, как голодный ребенок, она не просто забирает молоко, она как, знаете, есть такая символическая система у психоаналитиков, да, в юнгианской. Хорошая грудь и злая грудь. Как бы плохая, хорошая мама. И вот такой ребенок, он не просто сисю, да, а он такой человек, он настолько врывается в отношения, он как прямо тебя поглощает. То есть он как будто бы, это пугает. Это пугает, потому что изначально он проверяет границы, а так как их нет, он проламывает их. Вот они не чувствуют времени, это не просто какое-то бескультурие, а их сносит. От такого дикого голода, невозможность вынести напряжение, повторюсь, их очень много. Понимаете, их много в пространстве, их очень много в отношениях. Они не чувствуют от этого голода, где достаточно. Вот что я бы хотела чем подытожить в отношении причин переедания, веса, отношений и так далее. Пускай это будет у нас сегодня вот такая тема просто вообще про еду в целом. Что делать? Да, вопрос, и что теперь делать с этим? Делать что? Так как все, что связано с едой, связано с мамой, важно переигрывать эти взаимоотношения, переигрывать в терапии, допитывать, досматривать это в отношениях. Потому что, я надеюсь, уже все поняли, что диеты, они работают. Я не могу сказать, что это странно, что там вы будете потреблять 1000 килокалорий и не походите. Понятно. Скажем так, для здоровой психики это ок. Но когда психика голодна, когда она не пережила 2-ю, 3-ю стадию взаимоотношений с мамой, когда она не выдержала напряжение, не работает там это, потому что это всего лишь симптом. Человеку нужен человек, нужна символическая мама в терапии, которая наконец-то взглянет на него. Кто он такой? Взглянет здоровым взглядом на него. Он отразится через это, его выдержит, он выдержит это горе с кем-то в поддерживающей атмосфере, в этом терапевтическом пространстве, в этом пространстве отношений. Поэтому говорить сейчас, что делать, я не знаю другого варианта, кроме этого. Поэтому я вам хочу сказать, что это настолько органично отпадет само собой от вас. Это просто не будет больше потребности заниматься этими садомазо с едой. Это просто органически уйдет из вашей жизни. Никак это технически это не поправить.
это можно выправить только в отношениях, допитав себя изнутри. Кстати, еда очень прекрасный символ, как будто бы хочется доесть то, что было недоедено, пусто внутри. Надо заполнить вот эту пустоту. Вот чем хотела бы закончить я сегодня. Тема на самом деле очень крайне актуальная, невероятно, с учетом, да еще, знаете, там в советское время как-то, с едой напряженка была, плюс-минус, однозначно не такая роскошь, да, как-то слушала кого-то из знаменитостей, когда они приехали в Европу, да, увидели эти прилавки, расплакались, потому что, не было такое. Как-то это, знаете, технически это чуть лучше была ситуация, вроде как не туда, больше в алкоголь, наверное, уходили. Вот, соответственно, решать надо вопрос. Решать в терапии. Ставьте лайки, колокольчики, подписывайтесь, отправляйте комментарии, пишите, как вы справились с этим вопросом. Я приглашаю вас на терапию. Желаю вам удачи. Всего доброго, до свидания.